секторе искусств научной библиотеки Института культуры открылась новая книжно-иллюстративная выставка «Маэстро советской песни», посвященная столетию со дня рождения отечественного композитора Оскара Фельдсмана. Песенное наследие Оскара Фельдсмана огромное. Это более 1000 песен. Среди них песни-баллады, написанные на стихи Роберта Рождественского, «Огромное небо», «Баллада о знамени», «Баллада о бессмертии» и другие. В 1952 году он сочинил свою первую песню «Теплоход» на стихи Виктора Драгунского и Людмилы Давидович. В 1954 году ее исполнил по телевидению и сделал запись по радио Леонид Утесов. Большую популярность приобрела его песня «Ландыши», написанная на стихи Ольги Фадеевой и впервые исполненная Геленой Великановой. «Ландыши» стали визитной карточкой композитора. Он сам говорил про себя: «Я Фельдсман, благодаря балладам о небе, о красках и ландышам». А немецкий аналог «Ландыши» получил мировую известность благодаря группе «Мегаполис». Любимая эстрадная певица Оскара Борисовича была Эдита Пьеха. Она с большим успехом исполнила его песни «Огромное небо», «Белый свет», «Венок Дуная», «Манжерок», «Ничего не вижу». Композитор также написал ряд камерных произведений, 10 романсов на стихи Инны Лисянской, цикл романсов на стихи Марины Цветаевой и цикл песен на стихи Хаима Бялика. На выставке представлены нотные сборники песен Оскара Борисовича Фельдсмана, а также энциклопедическая литература.